Привет! Давайте собирайтесь. Как всегда, у нас с вами должно быть несколько минут для того, чтобы все собрались. И я пока вам представлюсь. Меня зовут Петрова Ольга. Те, кто не знаком со мной, ну, те, кто знаком, всем привет. Да, привет, присоединились, отлично. Сегодня с вами мы будем создавать образ. Что такое образ? Имеется в виду, мы будем менять с вами стрижку. У нас с вами пришла модель, которую я, честно, никогда не видела. Она сегодня пришла первый раз ко мне. И такие истории у вас всегда случаются, если вы работаете в салоне. Вы никогда не знаете, кто к вам придет, кто записан. И когда к вам приходит клиент и говорит: я хочу изменить свой образ. А вы в шоке, вы в суете, вы не понимаете, что, за что хвататься, как подобрать это все. Так вот, сегодня я вам покажу от начала до конца, что мы с вами будем делать и как разбирать. Конечно же, в первую очередь я вам представлю модель, вы на нее посмотрите. Дальше наш план будет подобрать стрижку. После этого я пойду помою, потому что я одна, но мне будет помогать снимать видео мой сын. И извините, у меня немножко подсел охрип голос. Так что я буду иногда пить, если буду слишком много разговаривать. И потом мы с вами сделаем стрижку после, естественно, мытья. Дальше мы с вами сделаем укладку. Смотрите, я, как правило, укладки не люблю. Я люблю больше сушка по форме. Почему сушка по форме? Только лишь потому, что когда вы сушите, ваш клиент видит, как вы это делаете. Потому что мы с вами, если честно, так как мы профессионалы, можем сделать любую абсолютно укладку на любую стрижку. Даже если кто-то там накосячил. Вот, поэтому, когда вы делаете сушку по форме, ваш клиент видит, и он может дома это повторить. Ну и тогда ваша стрижка, когда вы все-таки непринудительно укладываете, она будет лежать гораздо лучше. Но здесь мы с вами уже разберемся, что мы будем делать, потому что сейчас, в данный момент, я еще не думала на эту тему, будем думать с вами вместе. Что дальше после этого? Если вам потребуются схемы, мы можем зарисовать эту схему, вы себе сфотографируете, или так как эфир будет сохранен, вы можете также посмотреть, пересмотреть еще раз и повторить эту стрижку, уже даже смотря на схемы. Так, по поводу меня. Я парикмахер-стилист, я тренер. Я работаю в сфере бьюти уже больше, наверное, 25 лет. Много, естественно, училась. И, как вы понимаете, мы берем для себя самое лучшее, да, то, что вот для нам подходит. Моя техника, она собрана из многих техник. И я взяла, на мой взгляд, то, что вот мне нравится. И если как бы вам это подходит, то, пожалуйста, вы можете применять и пользоваться именно моими техниками. Да, также я организовала курс по стрижкам онлайн, так что вы тоже можете переходить. Я вам там предложение уже скинула на него, что будет обязательно подарок, если вам стрижки понравятся, и вы себе их приобретете. Ну а сейчас я вам хочу уже представить нашу модель, и мы, наверное, уже приступим. Сколько сейчас времени? Посмотрите. Ага, думаю, минуты 3 уже прошло, и те, кто основные хотел, они уже подошли. Ну, кто не смог, потому что, я же понимаю, вечер, дорога, работа, все посмотрят нас уже тогда в прямом, не в прямом, а в записи. Приступаем тогда к нашей модели. Сейчас я вас разверну. Так, и сейчас мы с вами приступим уже к обсуждению. Так, ты закрой рукой. Все. Угу. Так. Давайте я вас познакомлю. Вот наша прекрасная модель. Ее зовут Татьяна. И она любезно согласилась показать стрижку на себе. Но основное условие у Татьяны какое?
хочет изменить стрижку. Она устала носить длинные волосы. Да, на самом деле. Она хочет, да. И хочу немножко омолодиться. Поскольку мне 64 года, да, вот длинные волосы, конечно, это все очень красиво, но, в общем-то, достаточно однообразно. Поэтому мне хотелось бы немножко вот, Изменить. Да. Что-то в себе изменить. какого-то кокетства большого. Поэтому мы сейчас, как всегда, мы посмотрели с вами на волосы. Да? Волосы достаточно густые, хорошие волосы. Волос не толстый, волос такой мягкий. Красилась, я так вижу, Татьяна сама. Но здесь у нас с вами сегодня не окрашивание, сегодня стрижка. Поэтому не будем придираться к окрашиванию. У нас будем считать, что европейское окрашивание, поэтому да, будет у нас все естественно. И мы разбираем стрижку, естественно, обязательно глядя в зеркало и никак не по-другому, потому что зеркало – это наш основной помощник. Только через зеркало, как, знаете, как в сказке. Скажи, да, правду зеркальце скажи, да, и всю правду доложи, кто на свете всех милее. А как вы определили, что я сама красилась? Я вам не буду раскрывать сейчас секреты, у нас тема другая, хорошо? Вот, да, я потом вам расскажу. И мы с вами, значит, начинаем подбирать стрижку, естественно, глядя на зеркало. Волосы, я вам еще раз сказала, волосы достаточно хорошие, волосы густые. Вы обязательно, так как меняем стрижку с вами, и опять же такой секрет, у нас всегда, чтобы немного омолодить лицо, нам требуется челка. Это, наверное, секрет, наверное, только для людей обычных, а для вас, парикмахеры, да, мои коллеги все это знают, что челка у нас все-таки омолаживает лицо. Поэтому нам в первую очередь надо подобрать будет и стрижку, но чтобы обязательно у нас была челка. Вот какую челку мы с вами подберем сейчас, будем смотреть. Дальше, после того, когда вы определили, что волосы хорошие, есть над чем поработать, мы обязательно должны с вами прощупать форму головы, потому что у нас основное, что здесь бывает, это затылок. У нас бывают плоские затылки. Нет, у вас еще не очень, да, у вас еще ничего, есть гораздо хуже. У нас бывают плоские затылки, бывают у нас бугры. Здесь с буграми все нормально, вы все прощупываете. Затылок, я бы не сказала, что плоский, чуть-чуть скошенный, но не критично. И следующий момент, мы обязательно с вами смотрим шею. Рост волос. Но видно, немного рост волос у нас уходит в сторону. Поэтому, когда вы решите, если мы решим с вами сделать тяжелый низ, мы должны с вами смотреть, как он ложится. Потому что вот в этом случае, когда уходит немного в сторону, у нас нижняя вот эта затылочная зона, нам надо будет дорабатывать, либо выбривать, либо дорабатывать, либо делать длину чуть-чуть длиннее, чтобы под массой все легло. Смотрим дальше. На шею какой у нас с вами рост волос, низкий или не низкий. Ну, здесь, да, видно, что рост волос, видите, низкий, и волосы у нас с вами растут по бокам вот здесь вот наверх. Так, следующий момент, это тоже критерий обязательно, вы смотрите на шею. Шея у нас иногда бывает горб, иногда бывают складки, поэтому вы, пожалуйста, смотрите. Если вы решите делать короткую стрижку, то вы должны понимать, что шея будет открыта, поэтому тоже надо обязательно смотреть. Ну, как видите, шея у нас красивая, поэтому короткая стрижка нас не страшит. Давайте теперь мы обратно возвращаемся к лицу и дальше разглядываем анатомию. Чтобы нам понять, хотим мы короткую либо не короткую стрижку, мы убираем все волосы назад и опачки, что у нас с вами открывается? Ушки. Как вы понимаете, короткую стрижку, значит, мы можем сделать, но с одним условием. У нас должен быть обязательно объем над ушами. То есть объем над ушами должен быть и никаких больше вопросов. Вот видите, у нас уши должны быть немножко, хотя бы по краю, но закрытые. Запомнили. Дальше смотрим. Берем челку, потому что нам же основная суть, что молодит лицо, это челка. Поэтому мы берем с вами челку и начинаем искать длину. Смотрите, некоторым идут короткие челки. Смотрим на нашу Татьяну.
Татьяна, кстати, челка короткая, это неплохо. Да. Вопрос только, сможем ли мы ее носить или нет. Но давайте искать дальше. Тоже вы учитываете, так как все-таки у нас девушка имеет определенный возраст, у нас есть на лбу мимика, скажем так, скромно. Да вот, чтобы нам спрятать мимику, конечно же, лучше короткую челку нам не делать, хотя, в общем, тоже неплохо. Дальше давайте искать следующую длину. Опускаем чуть-чуть ниже. Видите, бровки у нас кругленькие, не идет. Опускаем ниже, смотрим, если мы по бровкам сделаем. Вот смотрите, если мы закрываем бровки, то уже лучше. Но мне вообще не нравятся вот такие не прямые, не полукруглые челки. Да, мы с вами подчеркиваем глаза, потому что челка, видите, даже если удлиненная, она вроде неплохо, но глаза сразу становятся выделенными. Нам тоже надо отвлекать от глаз. Так, видите, распадается волос здесь. Смотрите сами внимательно на распад волоса, потому что потом, если вы решите сделать на другую сторону, видите, одна сторона получается объемная, другая сторона висит. Поэтому либо вы делаете, спрашиваете сразу на другую сторону, для того, чтобы всегда была челка объемная, либо вам уже клиент скажет, нет, я ношу на эту сторону, на другую не хочу. Вот, смотрите. Дальше мы с вами определили, короткой челки у нас с вами не будет. Да? Согласны? Ну да. Да. Теперь мы тогда должны рассматривать удлиненную. Нам же нужна челка, но какую-то нам надо сделать. Дальше мы берем с вами и смотрим асимметричную челку. Опять же берем прядки и начинаем немного спускать волосы. Если у нас будет такой вот глубокая асимметрия, например, да, и мы с вами должны будем спустить. Видите, лицо немного удлиняется лучше, но мне не нравится вот здесь вот открытое. Да, потому что, видите, у нас, как и у большинства клиентов, даже у нас у самих, вот здесь вот короткий волос растет. Это тоже надо учитывать. Давайте посмотрим с этой стороны. Ну, то же самое повторяется. Поэтому мы с вами дальше берем, помните, раскладывается именно в этом месте. Берем нашу челку и начинаем искать длину. Понятно, что она уже автоматически становится асимметричной, так как у нас распад идет сбоку, не по центру идет у нас пробор. Опускаем и ищем длину. Так, мы с вами уже определили, что короткую мы не хотим. Опускаемся дальше, до глаз. Поднимаем, убираем, смотрим, видите, до глаз. Поворачиваем клиенту обязательно к зеркалу, да, к зеркалу. Можем, наверное, если плохо видно, посмотреть, может быть, разочек вот так. Видите, на уровне глаз тоже не очень хорошо. Так? И дальше мы опять спускаем длину ниже. Смотрим наши скулы, убираем. И вот смотрите, что у нас происходит. Видите, скулы закрылись. И сразу же прям получается лицо стало более вытянутое. Как вы понимаете, мы всегда стремимся с вами создать овал. Овал – это идеальная форма. Так, видите, овал, прекрасно. Можно оставить вот такую вот длину. Да, если посмотрим ниже, смотрите, видите, ниже становится не овал, а уже практически прямоугольник. Вот смотрите, мы обрубили, становится прямоугольник, некрасиво. Дальше ищем. Может быть, все-таки длинная челка нам будет лучше. Смотрите, каре неплохо, да? Но строгая. Видите, становится строгая. То есть классическая стрижка каре делает лицо более жестким. Поэтому каре неплохо. Если кто-то консервативный и все-таки больше любит классику, то вообще не вопрос. Вот Татьяне можно было бы сделать каре, видите, прекрасно получается. Вот. То есть вот, хорошо. Но так как она хочет измениться, вы понимаете, что каре, да, что длинные волосы сильно не меняют внешность. Если делать каре, то, конечно, можно сделать и кудряшки помягче будет, но в домашних условиях мало кто их делает. И дальше мы с вами тогда думаем. Значит, мы решили, что у нас челка нам хорошо, вот такая вот удлиненная. То есть скулы у нас должны быть закрыты. Сейчас я посмотрю чуть пониже, поближе к челюстям, да? Ну, видите, то, что вот до челюстей нам все идет, все нам неплохо. Поэтому я думаю, что мы остановимся на длине где-то здесь, да?
Вот, теперь дальше давайте думать. Нам надо измениться. Очень хочется измениться, да? Смотрим с профиля. С профиля смотрим. И мы... С профиля смотрим. Подойди, пожалуйста, с профиля. Вот так, ага. Мы должны с вами определить... Вы должны определить, на каком месте нам нужен объем, да, в каком месте. Так как у нас все-таки женский затылочек, видите, я вам уже говорила, что здесь достаточно хороший затылок, чуть-чуть скошенный, совсем чуть-чуть. Мы должны с вами определить носик и где нам требуется объем. Мы должны с вами поднять волосы и определить, на какой высоте хочется сделать объем. И, как правило, мы смотрим с вами это с профиля. С профиля почему? Потому что линия носика, она вам покажет, где хочется добавить объем. Мы поднимаем волосы и с профиля смотрим. Вот высоко я добавила объем, пониже добавила. Вот смотрите, вот низкий объем, видно, Татьяне не подходит. Подходит либо средний, одна линия получается у нас с носиком, либо уже высокий объем. Видите, тоже очень хорошо. Поэтому нам нужно определиться именно на каком месте, какую градуировку делать. А что такое объем? Это создание на затылке градуировки. Здесь уже у нас должны быть углы. Мы знаем, что у нас градуировку дают какие углы? Самую большую дают градуировку, это угол 60 градусов и 45 градусов. Значит, соответственно, нам надо будет подобрать, какой мы будем с вами здесь делать угол. Дальше мы поворачиваем опять же к зеркалу и смотрим. У нас же есть еще другие варианты. Классика, а есть немножко не классика. Классика, но не классика. Например, допустим, мы можем сделать асимметрию. Да? Давайте посмотрим. Вот то, что мы с вами сейчас подбирали, это мы подбирали классическую стрижку, то есть симметричную, слева и справа. А теперь мы попробуем подобрать, подходит ли нам асимметрия. Для этого нам нужно понять, как вы видите, у нас с вами определена сторона уже просто ростом волос. Значит, соответственно, мы делать будем сторону длинную только здесь. Дальше мы с вами поднимаем волосы и ищем, на каком уровне нам нужен объем и вообще нужен ли. Но, как видите, вот я волосы убрала, обязательно нужен объем. То есть я бы не стала выбривать. Но объем, вот я вам сейчас подвину волосы, чуть-чуть создам объем, видите, он необходим. А значит, соответственно, почему необходим? Потому что, во-первых, нам надо прикрыть ушко. Видите, когда у нас есть с вами объем, у нас ушко уже прикрыто, но объем требуется. Так, держим, придерживаем рукой, чтобы понять, что здесь у нас с вами есть объем. Дальше мы поднимаем с вами затылочек. О, смотрите, какая уже получается вообще красотуля. Понятно, значит, нам объем все-таки требуется вот в этом месте. То есть объем нам требуется на уровне глаз, не на уровне носа. Вот я вам сейчас подниму, и через зеркало особенно это будет хорошо видно, что объем требуется на уровне глаз. Вот еще раз покажу. Вот смотрите, видите, я вам приподняла объем, и видно, что, значит, соответственно, у нас вот это должна быть самая объемная часть. И дальше мы с вами определили, что здесь длина у нас, опачки, а мне кажется, очень хорошо. Смотрите, да, мы с вами можем убрать вообще всю затылочную зону. Так, убрали, в руку взяли. Вы можете, смотрите, здесь сделать и сильную асимметрию, потому что мы с вами уже посмотрели, что Татьяне как бы неплохо. Но вы не забывайте, что если у нас здесь короткая часть, лучше нам сделать тогда легкую челочку. Пускай она раскидывается и чуть-чуть прикрывает лоб. Но давайте-ка посмотрим с вами еще волосы, саму структуру волос. Потому что вы не забывайте о том еще, у нас с вами есть какая-то задумка, и мы начинаем делать ее, а в конце у нас в результате не хватает волос. Потому что, я вам еще раз напомню, у нас вот здесь вот подшерсток. Поэтому здесь, Танюш, это на самом деле у большинства, поэтому нам приходится это обыгрывать. Поэтому давайте посмотрим вот здесь структуру волос. Вот она, структура волоса. Видите, здесь они достаточно тонкие, да? Значит, соответственно, с этой стороны, сейчас я посмотрю, тоже. Ну, наверное, так как они еще крашеные, перекрашенные, я думаю, что мы с вами все-таки обыграем. Но
возможно, наверное, вот смотрите, может быть, мы сделаем и до челюсти, может быть, чуть выше. Это уже сейчас я буду уже из практики смотреть, да, то есть из того, как я буду стричь. И вот еще раз показываю, смотрите, видите, нам хорошо объем в верхней затылочной зоне. Вот так. Я считаю, что уже вот такую можно сделать. Так, и опять же, мы с вами возвращаемся к шейке. Шейка у нас с вами красивая. Вот, и поэтому вы спрашиваете своего клиента, готов ли клиент открыть шею. Готов. Готов. Ну, смотрите, давайте тогда сделаем, Танюш, вам асимметрию. После того, как я услышала столько хорошего о своей внешности, я готова на все. Ну вот, видите, клиент уже созрел, поэтому мы сейчас с вами что сделаем? Мы сейчас, раз уже она решила, точно решено, да? Прекрасно. Мы берем с вами ножницы и сразу, чтобы не передумала, берем и отрезаем сразу волосы. Потому что мы сейчас с вами пойдем мыть. Но вы, как всегда, отрезайте все-таки чуть ниже. Дайте возможность создать форму. Так, и мы с вами сейчас отрежем этот хвостик. Все, Танюш, возврата нет. Перед Новым годом как раз все плохое срежем с волосами. Да, всю энергию, да. Опа. Вот наш хвостик, все правда, видите, в эфире. Полетел. И, как правило, вот смотрите, в зеркало, опять же, посмотрите, насколько длина меняет человека. Обратите внимание, что вот такое каре, опять же, видите, я сделала асимметрию. Посмотрите, насколько лучше. Сейчас мы переиграем и сделаем еще покороче, для того, чтобы уже как бы было совершенно, уж просто совершенно по-другому, по-разному. И нам с вами надо будет переместить объем вот на верхнюю затылочную зону. Так как мы шею договорились откроем, поэтому сейчас я буду вам показывать уже, как мы это будем стричь, и заодно буду вам показывать углы, как мы с вами должны их создавать. Сейчас мы пойдем помоем. Татьяна, проходите, пожалуйста, в мойку. Да? Проходите прямо. Присаживайтесь. Супер. А мне всегда говорили, что у меня тупой затылок. В смысле, это скошенный? Да. Ну, он немного скошенный. Вы просто не знаете, насколько бывают скошенные у других. Значит, у нас, так как мы с вами моем, и мне помыть некому, поэтому я вам сейчас буду рассказывать, как мы моем. Обязательно вы клиенту накидываете на плечи полотенце. Мы с вами кладем, аккуратно придерживая голову, чтобы клиент не ударился. Убираем волосы все с лица. Здесь уже по поводу температуры вы можете регулировать, потому что кому-то нравится горячая вода, кому-то холодная. То есть клиент вам всегда скажет, если ему некомфортно. И мы сейчас с вами будем правильно мыть волосы. Чтобы нам с вами правильно помыть, надо в первую очередь очень хорошо смочить волосы. Вы можете чашечку чая, кому не интересно пока, потому что самое интересное будет после мытья, пойти себе взять. Я вам рассказываю дальше. Значит, мы взяли шампунь. Здесь, смотрите, так как мы не красились, Татьяна пришла с желтоватыми волосами. Если вы хотите, вы можете добавить фиолетовый шампунь. Вот он. Можете помыть фиолетовым шампунем, чтобы нейтрализовать немножко желтизну. Значит, основное, когда моют клиентов, всегда пропускают где-нибудь. Моют где-нибудь в одном месте, вот тут, вот тут, вот, и все, и забыли. Мы обязательно должны пройти все с вами зоны. Все абсолютно, с одной стороны и с другой стороны. Дальше мы должны с вами поднять обязательно голову и помыть волосы внизу. Это ваш инструмент. Если волосы грязные и не промыты, вы понимаете, как часто вам придется мучиться и снимать жир с вашего инструмента, потому что сало оседает на инструменте. Дальше, если вы видите, клиент все-таки пришел с чистой головой, вы можете сильно не усердствовать, особенно по поводу длины.
мыльная вот эта пена, она хорошо ополаскивает и освежает волос. Очень хорошо все вспенили, все везде помыли. Кто-то любит массировать пальчиками. Я вот люблю немного ноготочками. Я все время говорила вам о том, что ногти — это мой инструмент. Показываю. Все нормально, комфортно? Абсолютно. Все, везде не забыли. Вы видели, что шею я промыла дважды. После этого мы хорошо все смываем, очень тщательно, чтобы шампунь нигде не остался. Вода нормальная? Тепленькая пошла. Погреться, так как с улицы сейчас холодно было. Так, вот здесь самый интересный момент. Мы с вами шею помыли, а как теперь смыть-то? Она же лежит на шее, правильно? Поэтому вы можете что сделать? Отожмите волосы. Можем с вами повернуть голову клиентки на бочок и аккуратно помыть шею. Видите, открылась шея. И я смываю шампунь. Также мы делаем с вами в другую сторону. Поворачиваем аккуратно и смываем шампунь. Туда, на нижнюю зону, нам кондиционер с вами наносить не надо. Я, как правило, всегда делаю еще, протираю рукой, проверяю, все ли я вымыла. Руки отожмите хорошо, чтобы ничего не капало. Поднимаем, подсовываем под шею руки. Видите, я смываю шампунь с рук. Видите? Я смыла, стряхнула, протянула туда руку, промыла. Все. После этого мы с вами берем кондиционер, не отжимая волосы, и наносим. Лучше всего наносить побольше на концы. Почему? Потому что у нас концы сухие. А нам надо, чтобы мы не травмировали волосы и мягко прочесывали их. Можете договориться с клиентом и сделать, может быть, какие-то уходовые процедуры. Все мы делаем вот на этом этапе. И теперь, кто не умеет заворачивать полотенце, я вам сейчас покажу два варианта, как можно завернуть. Татьяна, готова? Угу. Все, хорошо смыли, волосы отжали. Так, и еще, коллеги, вы можете задавать мне вопросы, пишите. Я не знаю, смогу я там прочитать, ответить на них, но в конце эфира, конечно же, на все вопросы точно, абсолютно отвечу. Смотрите, первый у нас с вами вариант, как мы с вами заворачиваем полотенце. Так, волос, я вам уже говорила, отжали еще раз. От себя отворачиваем маленький кусочек, видите, отвернула, положила на мойку, подняла. И быстрым движением подложила под шею. После этого я заворачиваю полотенце, положила, взяла. И вот здесь мой хвостик. Вот смотрите, сюда. Вот этот вот хвостик я здесь завернула, отвернула, сделала отворот на полотенце. Видите? Я повернула свой хвостик и положила за отворот. Таким образом у меня полотенце будет держаться. Здесь у нас с вами длина есть. Поэтому мы с вами эту длину упаковали и опять же хвостик оставшийся завернули. И вот таким вот образом, смотрите, у нас с вами будет прекрасно держаться полотенце. Головой можно потрясти, держится? Держится прекрасно. Давайте, раз уже мы с вами начали промойку, я вам покажу второй раз как. Второй вариант. Мы с вами берем полотенце. Здесь я поворачиваю его к себе отворот. Делаю раз, отворот на себя. Ну, как правило, так сейчас делают большинство мастеров. Мы кладем опять же. Только не забывайте, что макияж может быть, поэтому брови мы оставляем открытые. Мы с вами берем и быстро поднимаем голову. И рукой туда подлезаем, чтобы вода не успела за спину потечь. Дальше мы с вами заворачиваем волосы в полотенце. Вот такой вот узел делаем. Не узел, а жгут называется. И засовываем подушка. И то же самое, видите, у нас с вами будет прекрасно держаться. Татьяна, держится?
Нормально, все. Теперь мы с вами уже все помыли, все завернули, протерли шею и идем стричь. У нас с вами... Ой, надо же. Да, у нас с вами обязательно соблюдается гигиена, поэтому мы одеваем одноразовые либо бумажные, либо какие-нибудь тряпочные салфеточки. Все зависит от того, чем вы работаете и как вам удобнее. Некоторые кладут полотенца. Я полотенце не кладу, потому что создается очень большой здесь объем. Мне он мешает для стрижки. Это если вы делаете краску, то, пожалуйста, вы можете подложить полотенце, там уж точно ничего тогда течь не будет. Но у меня стрижка, мне мешает, мне нужна открытая спина, чтобы я спокойно подвинула пеньюар. И наш любимый момент – стрижка. Значит, перед тем, как мы с вами приступим к стрижке, нам, как всегда, надо разделить на зоны. Мы с вами уже сообразили, что у нас с вами четко будет асимметрия, а значит, соответственно, у меня одна сторона длиннее, другая короче. Поэтому мы с вами делим нашу асимметрию не по центру. У нас с вами центральный пробор будет смещаться. Мы будем пробор делать по нашему пробору, по росту, как растут волосы. Берем нашу расческу и опять же смотрим, где у нас тут пробор распадается. Вот здесь вот он распадается пробор. И мы с вами делаем пробор здесь. Также делим виски и затылок. То есть наш горизонт уже сместился. Да? Сагитальный у нас с вами остался. Так, сейчас я вам сразу расскажу, так как меня все спрашивают, как я делю, как я ищу этот пробор, который сагитальный у нас. Смотрите, показываю вблизи вам. У нас есть ушко. Видите? Мы должны ушко разделить на две части. Видите? Вот, мы должны его разделить. И, значит, соответственно, у вас вот этот центр раковины получается здесь. Если мы с вами посмотрим, то, как правило, у нас основание дальше. То есть мы с вами делаем именно посерединке. Да, посерединке. Вот, видите, вот это моя серединка. Вот оно ушко. Видите, серединка я сделала. Разделила ушко, поставила по внутренней вот этой вот выемке, по раковине, да, ушной вот дырочка ушная. Поставила расчесочку и определила, где. Вот здесь вот у нас проходит с вами сагитальный пробор. Почему? Потому что вот здесь растут волосы. И мы с вами должны очень аккуратно стричь, чтобы не зарезать. Здесь растут волосы низко, здесь растут волосы над ухом. Поэтому мы должны обязательно контролировать себя. Убираем. Также сделаем с противоположной стороны. Разделили. Тоже можете убрать, для того, чтобы на лицо не капали волосы. И теперь мы переходим с вами к затылку. Так как у нас здесь явная асимметрия, мы с вами можем сделать на затылке буб, а можем сделать тоже асимметрию. Если вы хотите, чтобы я сделала, если вы хотите, напишите мне, пожалуйста, сейчас, пока я не приступила к стрижке. Что бы вы хотели увидеть на затылке? Так вы вьетесь. Я вьюсь, да? Вы вьетесь. Видите, как оказалось, у нас Татьяна еще и кудрявая. Это тоже может помешать стрижке. Качество страдает. Пишут, качество страдает, да? А что там надо сделать? Ничего не пишут? Пишут боб. Боб? Да. То есть вы не хотите асимметричный, хотите просто на затылке, чтобы у нас классический боб был, да? У нас потому что может боб быть и асимметричный. То есть я могу вам пустить и сделать боб вот такой. И вы тогда посмотрите, что у нас объем будет также здесь. Асимметрию. Асимметрию, да? Давайте все-таки асимметрию, потому что в запросах, именно вы когда оставляете у меня запросы в Ютубе, 2 боб, 1 асимметрия. Я думаю, что мы боб с вами еще подстрижем. У нас с вами есть 5 стрижек, 3 боба. Так, боб у нас побеждает. Хорошо, уговорили. Давайте сделаем боб.
Но все-таки, наверное, будем делать с вами короткий. Потому что вот здесь вот у нас есть кудри, и они просто могут не лечь. Поэтому сейчас мы начнем с вами. И дальше, возможно, нам придется выйти в тушевку. Если у нас с вами здесь сделан пробор асимметричный, это не значит, что вы здесь должны сделать такую же асимметрию. Нет. Мы с вами здесь сделаем прямой пробор, то есть у нас с вами горизонтальный и вертикальный, да? 3-3. Что, 3-3? Так, давайте еще одного ждем. И вот последний будет решающий. Что делаем? Пишите. Асимметрия. Асимметрия, 4. Все. Асимметрия. Танюша, вы с асимметрией сегодня. Тогда, значит, возвращаю опять волосы. Смотрите, если у нас с вами решено асимметрия, значит, соответственно, вы должны определить угол наклона. Именно на затылке, потому что мы с вами начнем именно с этого. Мы с вами определили, что у нас здесь длина за ушком, над ушком должна обязательно быть. Потому что, помните, я вам говорила, ушки подтарчивают, да? Поэтому торчат, простите. Вот, поэтому, если вы поднимете очень высоко, у вас, значит, соответственно, откроется ухо. Вы должны именно исходить из длины над ухом. Поэтому мы с вами делаем асимметрию, поднимаем. Видите, я создала здесь длину. Поднимаем и проводим четкую линию до противоположной стороны. И как видите, она у нас с вами косая. Сейчас я ее до конца проведу. Потерпите, пожалуйста, а то мне не очень было видно. Вы можете заколоть волосы 2 заколками, можете одной. Это уже вам решать, как вам удобно. Я заколю одной, чтобы вам просто лучше было видно, чтобы я не мучилась с этими 2 заколками. Так, вот мы с вами здесь убрали волосы в сторону. У нас с вами здесь получился такой как бы кривой диагональный пробор, да? То есть косой пробор. Он прямой, но косой. Здесь мы с вами задали длину, которая у нас будет над ушком. Потому что здесь нам, не забывайте, ушки открывать нельзя. Значит, соответственно, здесь должна быть длина. И мы с вами выводим к длине, которая будет уже здесь. Вы можете здесь задать длину. Давайте посмотрим. Танюш, голову ровно. Смотрите. Я задала здесь, потому что, видите, у меня здесь рост волос идет высокий. Я хочу это убрать тогда совсем. Потому что иначе потом будут мучения, они все время поднимаются наверх, и я просто их совсем уберу. И за счет этого я провожу, когда линию, вы увидите, у меня все-таки, видите, челюсть немного открыта. А мы с вами договорились, что у нас вот эта сторона должна быть либо так, либо ниже, да, но не внизу челюсти. Хотя мы с вами посмотрели, что и это будет длина хороша. Поэтому давайте все-таки пока зададим вот такую длину. Но в проекте, да, когда я сейчас буду стричь, я буду смотреть, как ложатся волосы, потому что эту зону мы с вами стрижем в самом конце. И тогда я уже увижу, какую я буду делать окончательную длину. Потому что мы с вами создаем стрижку, но мы никогда не знаем, как ложиться волос будет, потому что мы первый раз видим клиента, мы не знакомы еще с волосом. Поэтому мы всегда оговариваем, что возможно так. По ходу уже дальше мы корректируем обязательно. Так как у нас с вами спинка, и нам спинку надо беречь, мы обязательно поднимаем клиента на уровень, чтобы вы могли стричь. Голова у нас обязательно опущена. Ножницы я сейчас возьму. Вот у меня, да, асимметричный. Видите, пробор уже пошел. И приступаем к стрижке. Так как я здесь буду делать практически тушевку, поэтому я просто беру руки, ставлю на пробор. Видите, я не выше делаю. Ставлю на пробор пальчики и отрезаю. Прям на пробор. Для чего мы с вами задаем проборы? Кто знает, кто мне ответит. Потому что наш пробор показывает линию среза, которую мы с вами должны сделать.
Это обязательное условие. Вот смотрите, как я вам говорила, видите, волос растет у нас в эту сторону, соответственно, видите, он так и ложится. И поэтому мы бы с вами потом мучились. Поэтому мы сейчас с вами прекрасненько это все дело сейчас уберем. Можете это сделать сейчас с помощью тушевки на расческу. Но в конце мы все равно с вами будем все это дорабатывать. Вот смотрите, мы не можем вот так поднять волос. Видите, он не цепляется. Значит, соответственно, здесь мы должны против шерстки, да, взять. И в другую сторону пойдем. Таким образом у нас задается уже другая длина, более короткая. Можно потом в конце доработать машинкой будет. Но мы до этого еще дойдем, так как стрижка только начата. Видите, кудрявая, кто бы знал, да, с длинными волосами и не видно было, что кудрявая. Когда отрезаем, сразу же все открывается, все тайное становится явным. Переходим. И у нас здесь рост волос точно такой же. И убираем его. Расческа, как видите, у меня стоит по пробору. Вводим нашу нижнюю затылочную зону красиво в нашу линию среза. Я пока сейчас не буду сильно дорабатывать. Я вам показала, что здесь у нас будет тушевка, и мы переходим к следующему блоку. Чтобы у вас стрижка получилась более точная, четкая, пожалуйста, идите маленькими шагами. Блоки делайте небольшие шаги, для того, чтобы у вас все-таки стрижка ложилась хорошо, чтобы на любом этапе вы могли изменить форму. Почему? Потому что вы задумали стрижку, а что-то пошло не так. Не в плане того, что вы там накосячили, а в плане роста волос. Возможно, там какой-то сильный вихор появится, или волос ляжет не так, как вы задумали. Вы всегда можете на каком-то этапе изменить. Значит, у нас с вами дальше вторая линия, второй блок. Мы с вами видим нашу контрольную зону. Видите, вот она, наша контрольная зона. Я подсунула пальчик под свою линию. Видите? Палец у меня дает 15 градусов. Я накладываю новый блок под свой пальчик, на свой пальчик и отрезаю. То есть контрольная у меня видна, вот она. И я повторяю свою линию. Вот в данном случае у меня 15 градусов. И опять же рука стоит у меня по моему пробору, видите. Повторяю линию среза. Все обязательно берем, ничего не пропускаем. Повторяем до самого конца. Показываю еще раз. Пальчик здесь подставляю. Давайте вот так подниму. Подставляю пальчик. Кладу свою новую линию, зону, вернее, блок. И повторяю. Так как у меня внизу я вижу свою контрольную линию. Так. Мы с вами простригли второй блок. У нас уже пошла асимметрия. Видите, у нас с вами здесь волосы растет плохо, да? Выворачивается. Поэтому я думаю, что нам с вами еще придется дорабатывать. Может быть, возможно, нам придется дальше приподнять. Переходим к следующему блоку. Также делаем небольшой блок, не широкий, чтобы вы видели сквозь этот блок свою контрольную линию. Опять же, по диагонали пустили. То есть, как вы догадались, у нас стрижка будет вся идти в диагональ, потому что у нас с этой стороны длинная, с этой стороны короткая. И вот смотрите, о чем я вам говорила. Всегда бывают какие-то неожиданности, о которых мы не знаем. Поэтому вот, смотрите, видите,
у нас здесь не растет волос. Это, возможно, была какая-то травма, шрам, о котором клиент может даже просто не помнить. И поэтому мы с вами, когда стрижем, нам надо обязательно внимательно на это все обратить внимание. Потому что вот эти вот пробелы, да, у нас же здесь волоса нет, могут выглядеть не так, как нам надо. Поэтому пока мы с вами продолжаем сейчас форму, дальше уже посмотрим, закроется ли у нас эта линия, либо нет. Руками поменьше бери. Угу. Так, дальше опять же, мы с вами простригли, помните, у нас с вами есть контрольная линия, вот она. Я подкладываю пальчики под свою контрольную линию. Видите, мне неудобно держать. Вот так я пальчики подкладываю. И чуть-чуть съезжаю на свою контрольную линию. Видите? То есть мои пальчики стоят на контрольной линии, которую я простригла. Дальше я подтягиваю все волосы к своей контрольной линии. Я не сдвинула руку, как видите, ни на 1 миллиметр. Вот она моя линия. Я ее вижу сквозь прядь. И повторяю. Лучше не передвигать вот так, а лучше идти вот такими маленькими шагами. Сейчас я вам покажу. Видите, я не передвигаю, не бросаю волосы, я просто передвигаюсь по своей линии. Передвигаемся до самого конца. Вы можете в одну сторону проверить себя и дальше двигаться в другую. Дальше, опять же, вот продвигаюсь дальше. Вот дошли мы с вами до финала. В обратную сторону тоже обязательно идем, чтобы проверить себя. Потому что, еще раз я вам напомню, волос у нас кудрявый, а соответственно, как хочет, так и ложится. Обязательно в другую сторону идем. Все, прошли до конца, линия вам понравилась, оставили. Вот посмотрите. Линия у нас с вами какая получается, видите, асимметричная. Следующий блок. И самое основное условие, вы должны свою контрольную линию видеть через прядь. Понятно, что прядь не может быть сильно толстой, да? Вы можете себе также зарисовывать схему сразу, чтобы я на это время не тратила, так как у нас сейчас идет повторение этой пряди каждый раз, да? И вы сейчас можете себе просто написать словами, либо нарисовать. Дальше. Смотрите, у нас с вами все-таки нам надо объем на затылке, да? Давайте посмотрим, не пора ли нам с вами начать, чтобы у нас все-таки пошел объем. Мы с вами переходим. Потому что, еще раз показываю вам наше ухо. У меня здесь есть контрольная прядь. Вот она, видите? Я не хочу открывать ухо. Вот, видите, у меня получается оно закрыто. Мы с вами, исходя из этого, сделали. Но та сторона у меня будет длинная, и мне уже пора начинать градуировку. Потому что нам и над ухом нужен объем. Мы с вами переходим, делим по диагонали нашу прядь. И посмотрите, что я сейчас делаю. Я отчесываю. Пальцы у меня стоят на моей линии, но линия у меня ушла куда? К лицу, к уху, видите? Линию я натянула не вниз, а натянула к уху. И я теперь продлеваю свою линию здесь. Отпустила, у меня теперь будет легкая градуировка. Дальше взяла прядь, перешла по диагонали за следующей, встала за прядью, натянула волосы, моя контрольная стала второй контрольной, да, то есть уже простриженной. Опять же, вижу свою линию, вот она, и ее повторяю. Видите, вот у меня контрольная точка, линию я там свою вижу, повторяю, отпустила. Дальше разделила, перешла дальше. Моя контрольная, как вы видите, это была стала, которой я только что простригла. И я ориентируюсь на это, у меня не лежат руки на голове. У меня уже началось удлинение. Вот она моя контрольная. Видно точка, ту, которую я простригла. Отрезаю. Вы можете ее проверить и сразу же, если вам надо, сделать ровненько, да, доработать. Здесь у меня уже начинается градуировка. Также чуть-чуть клиента вы можете голову опустить.
простригла блок, разделила его пополам, встала за блоком, следующий взяла, подтянула и простригаем. Вы не бойтесь, что у вас появился уголочек. Уголочек нам обязательно нужен был, потому что вы помните, внизу я сделала всего лишь 15 градусов. Это очень массивная стрижка. Поэтому сейчас мы создаем уже с вами угол. Как видите, перешла следующий блок, подтянула, контрольную свою вижу ту линию, соединила. Таким образом у нас с вами получается градуировка. Еще раз объясню. Опять же, по диагонали взяла. Простриженную разделила пополам, взяла новую, подтянула. Тебя тут спрашивают, что ты хотела ухо закрыть. Конечно. Но мы закроем обязательно, но я же сказала, мы не все ухо закрываем, мы вот это закрываем. А это мы делаем по краю, чтобы у нас все-таки асимметрия была. Так, разделили, натянули. Опять же встригаем. Не забывайте, что там у нас коротенькие. Опять же, поехали. Сейчас у меня идет, как видите, повторение, поэтому я вам просто показываю, внимательно смотрите. Теперь мы с вами опять же проверяем нашу линию. Подчищаем. Так как у нас с вами линия, мы переходящие делали, да, контрольные пряди, поэтому линия наша уже пошла с вами по кругу. И если мы посмотрим на мою линию, сверху можно показать, видите, она у меня также идет по кругу, то есть нет сейчас прямой. Так, сейчас как мне натянуть вам ее, вот смотрите, видите? То есть у меня моя линия повторяет форму головы, вот видите? Я пошла, и у меня повторяет форму головы. Сейчас я камеру протру. Ага. Тряпочка. Пока камера протирается, я вам отделю следующий блок уже. И переходим к следующему блоку. Лучше видно сейчас. Я на самом деле протирала камеру. Так, значит, смотрите дальше. Если мы с вами будем таким же методом идти к уху, у нас что с вами будет? У нас будет укорачиваться линия. А нам надо уже здесь создать стоп-линию. То есть здесь у нас с вами уже идут ограничения. Поэтому мы с вами переходим на затылочную зону. Берем по центру прядь. Натягиваем. И если вы посмотрите сбоку, там уже задан угол. Давайте сейчас еще раз причешу. Вот, смотрите, видите? Вот задан уже угол, то есть уже задана моя линия. Если я поставлю пальчики, как же мне определить, сколько тут градусов? То есть я должна взять расческу свою. Да, вот смотрите, у меня получается, здесь не получается держать. Да, мы с вами построим нашу шкалу. Допустим, вот у нас расческа. И поставим 90 градусов. Видите, сколько у нас градусов получается? Как вы думаете? Она у меня отошла, поэтому... Ай. Как вы думаете, сколько градусов здесь? Ну, я вам расскажу по секрету, 45. 45. Поэтому мы с вами теперь продолжаем стрижку под 45 градусов. Мы отчесываем по центру нашу контрольную прядь. Ставим пальчики для того, чтобы продлить линию. Видим свою контрольную, сводим. Если я отчешу, то вы увидите четко, видите, моя линия. Вот я ее задала. И если я ее положу, видите, у меня появилась градуировка, про которую мы с вами и говорили. То, что нам хочется сделать. Теперь мы ее делим пополам, простриженную зону, то есть наша контрольная. Переходим в диагональ и продолжаем стрижку уже диагональными проборами, да? То есть вот это вот у меня лишнее, как вы понимаете. Я перешла в диагональ, вижу свою контрольную, вот она, и я соединяю эту линию. Перешла, разделила, перешла за прядью, взяла новую, перешла я за прядью, натянула,
вижу свою контрольную, встригаю. У нас волосы кудрявые, видите? Ну, вообще я люблю пойнтинг, поэтому я вообще люблю стричь пойнтингом. Поэтому кто хочет прямым срезом, вот показываю вам, контрольная есть. Можете прямым срезом, как вам удобно будет. Последнюю подтягиваю. Можете вот так прямым срезом. Но прямой срез, он делает более жесткую линию, поэтому тоже это имейте в виду. Теперь нам надо идти в другую сторону. Мы с вами отделяем опять диагональный пробор, берем новую прядь, берем свою простриженную, поднимаем, и мы видим также свою линию. Вводим в нее. Переходим к следующей. Перешли за прядью. Встали напротив пряди. Свою линию я вижу. Свожу. Отпустила. Перешла к следующей пряди. Разделила контрольную свою пополам. Перешла за прядью. Встала напротив нее. Не забывайте, это основное условие. Передвигаться. Простригли. И смотрите, нам здесь, помните, нельзя зарезать. Поэтому сейчас мы с вами передвинулись еще раз. Вижу свою контрольную. Ввожу в нее последнюю свою. Я подтягиваю. Вот теперь у меня уже длина укорачиваться, видите, не будет. У меня вот здесь длина так и останется на этом уровне. То есть как раз ушко мое, видите, оно прикроется, что даст мне объем. Если вы посмотрите, то наша линия уже получается, начинает становиться градуированной, то есть объемной. Видите, затылок у нас с вами, лучше это посмотреть вот сбоку, становится более объемный. Вот, показываю. Появляется объем на затылке, к которому мы стремимся. Но кудрявый достаточно. Дальше уже следующий блок. Всем все понятно, что я показываю? Как мы передвигаемся? Теперь мы с вами, как всегда, переходим обратно к центру. Вы помните, у нас здесь уже идет удлинение для того, чтобы мы не зарезали длину. Перешли к центру, взяли прядь, но здесь у нас с вами остался пробор косой, да, асимметричный. Взяли прядь, натянули свою линию, видите, я ее вижу, вот она внизу, и я ее продолжаю, эту линию. Вот я ее задала снова. Вот она, моя линия, вот она. Вы можете начать с этой стороны, можете с левой, тут уже как вашей душе угодно. Я вам начну с правой стороны. Перешла я в диагональ. Свою контрольную, которую я только что простригла, я ее разделила пополам, поставила пальчики и вижу свои линии, видите? Вот она моя линия, видите? И я должна соединить теперь это все. Соединила. Видите? Вот я соединила, у меня теперь новая линия. Разделила ее пополам. Взяла новую прядь. Подтянула. Опять же смотрю, вижу свою контрольную линию. Вот она внизу. Повторила контрольную линию. Последнюю прядь я подтянула. У меня опять же видна линия. Вот она. Я по ней буду стричь. И у меня здесь тоже уже появляется удлинение. Почему мы с вами делаем удлинение? Потому что нам нужно здесь у лица сделать асимметрию. Да? Но и здесь, почему мы с вами сейчас в данный момент не дорабатываем низ? Потому что когда мы посушим, уложим, мы увидим, как растут волосы. И, скорее всего, нам надо будет подстричь покороче, потому что здесь волосы перекликаются друг с другом, и достаточно плотная часть получается. Поэтому мы будем дорабатывать дальше. Через центр мы переходим с вами уже на левую сторону. Разделили свою контрольную, которая по центру, пополам. Видим свою линию, вот она. И встригаем в нее.
Переходим к следующей линии. Встали за прядью. Вон она моя, видите, линия? Я ее повторяю. Опять же разделила пополам свою контрольную, подтянула новую, перешла за прядью. Девочки, не стойте на месте, иначе у вас получится удлинение к лицу большое. Мы должны с вами двигаться. Вот эту последнюю зону я всю подтянула. Опять же, я вижу свои точки, видите, вот она линия. И повторяю. Вот у меня пошло, видите, удлинение тоже. Потому что мне здесь надо прикрыть. И вот у нас объемный такой затылок уже вырисовывается. Кстати, если он кудрявый будет где-то, можно будет даже вот так вот его, волос имеется в виду, вот так вот жмякать, смотреть, тоже интересный вариант. Переходим дальше. Мы с вами почему перешли на центр? Потому что нам надо создать объем на затылке на уровне глаз. Мы с вами сделали асимметрию внизу, мы ее сделали, потому что это наша задумка. Но объем нам нужен здесь. Если мы сделаем асимметрию и будем продолжать стричь, у нас вот эта зона будет совершенно плоская, то есть не будет объема, а нам нужен равномерный объем. То есть мы с вами нашу асимметрию перевели в боб. То есть вот эта зона у нас уже стрижется как боб. Вы, кстати, если хотите, можете выравнивать уже себе часть, если вам неудобно, потому что здесь уже все равно уже переходит как боб. Опять же берем по центру, натягиваем. Я вижу свою линию и ее продлеваю. Видите, вот она. Ничего не меняю, соединяю свою линию. Не забывайте, опять же, у меня натяжение 90 к голове, это главное. То есть я не делаю внизу, я не завышаю линию свою. У меня идет натяжение 90 к голове. Вот. Только в этом случае у вас будет правильный угол. Отпустили. Видите, у нас объем именно будет вот в этой центральной части, самый большой объем. Потому что дальше у нас с вами объем пошел по кругу. Мы создаем боб, переходящую линию. Взяли следующую, перешли мы за прядью, натянули. И свою линию я вижу, ее повторяю. Дальше перешла. Натянула. Как видите, прядь уже простриженная, вот она передо мной. Сквозь новый блок я ее вижу, поэтому берите их не толстые, чтобы было видно. Последнюю прядь мы с вами подтянули. То есть продолжили линию, у нас одна с вами линия вот здесь. Видите, вот она одна. На 2 блока на последних. И пошло опять же легкое удлинение у нас. Переходим на противоположную сторону. Натянули, встали за прядью. Натяжение у нас 90 к голове. Свою линию вижу. Стригаю. Перешли дальше. И так как нам все-таки надо здесь объем, мы с вами разделили пополам и всю сразу зону подтянули. Еще раз покажу, линия у меня видна. Можете пойнтингом, можете по прямой, как вам удобно. Все равно потом мы дорабатываем стрижку. И обратите внимание, кто там писал по поводу, что ушко у нас будет прикрыто. Вот у нас, видите, ушко становится прикрытым. Хотя затылок у нас с вами уже асимметричный. Но объем, как видите, перемещается равномерно. Мне надо посмотреть тоже. Я вам показываю, сама не вижу. Ну, да, перемещается красиво. Опять же, возвращаемся в центр. По центру берем прядь. Стою я за ней. Как вы понимаете, у меня здесь голова уже идет по кругу. Поэтому, если будет 90, то как мы это делаем? Вы должны поставить будете пальчики и натянуть. Но тогда у меня будет равномерная, да, стрижка. Поэтому вот в этой зоне мы с вами уже оттягиваем прядь. И у нас прядь будет параллельная полу. Вот на этом уровне мы с вами продолжаем линию. Опять же, линия видна. Прядь стригаю.
отпускаю, перехожу в диагональ, встаю за прядью, натянула опять же прядь у меня параллельно полу. Значит, вы не ленитесь, поднимайте локоть. Если вы локоток поднимете, у вас как раз будет вот эта линия хороша. Будет именно параллельно полу. Все, встригли. Следующий блок отделили. Перешли за прядью. Натянули. Опять же, локоток поднимаем, чтобы прядь была натянута параллельно полу. Контрольную вижу. Стригаем последнюю. Что делаю? Подтягиваю. Значит, вот смотрите, здесь самое основное. Нам нужно удлинение, да? И удлинение более контрастное. Поэтому вот здесь это стрижется именно вот таким вот способом на многих каре, которые сильное удлинение к лицу идет, и чтобы плотность была еще внизу. Поэтому мы с вами, когда простригли только что вот этот блок, вот посмотрите, я его только что простригла. Видите, вот он у меня, линия. И я продолжаю именно ее. То есть я должна опустить. Я не буду вводить в свою линию здесь. Я буду по прямой опускать. Для того, чтобы у меня удлинение было более сильное. Видите, я не соединила свою линию. Я просто прямо продолжаю свою простриженную линию ранее. И если мы так с вами сделаем, у нас удлинение будет более сильное. Мы потом с вами уже внизу будем дорабатывать эту линию. Но переходит все равно красиво. Никаких лишних у нас здесь прядей все равно не будет. Вот то, что вы здесь видите, это то, что мне надо закрыть ушко. И оно плавно переходит, потому что я ввела с предыдущей линией. Переходим дальше на противоположную сторону. Также мы натягиваем свою линию. Мы видим. Простригли, перешли дальше. Я за прядью перехожу регулярно. Здесь весь блок подтягиваем. Здесь мне не надо удлинения, так как у меня эта зона короткая, я повторяю свою простриженную зону. Да, свою линию, то есть я ввожу в свою линию. Видите, вот она у меня соединилась. Делим еще раз, потому что здесь еще толстовато, как я уже сказала, у Татьяны волосы хорошие. Здесь уже вы можете немного опустить, для того, чтобы вам сильно не поднимать руки. То есть вы ориентируетесь по своему росту. Где у нас подъемный механизм? Вот так. Мне будет вот удобней опустить. Опять же, в центр. Мы всегда начинаем с центра. Если у нас с вами какая-то классическая стрижка, не асимметрия, то с центра начинаем. Опять же, натяжение у меня идет параллельно полу. Прядь. Вижу свою простриженную линию. И я ее продолжаю. Дальше переходим на противоположную сторону. Вижу свою линию. Стригаю. Чем тоньше вы будете делать пряди, тем точнее у вас будет. Вы помните, что мы с вами здесь уже вот эту зону все будем простригать прямо вниз. То есть мы будем продолжать вот эту заданную нами линию. Вот она, видите, вот он кусочек у нас. Соответственно, мы идем прямо. Подтягиваем и опять же идем прямо. Я не хочу свести вот со своей вон той длиной. Мне это не надо, у меня другая цель. Я хочу удлинить ухо. Поэтому мы делаем так, чтобы из короткого перейти в более длинную. Противоположная сторона. Также встригаем, делим, простригаем. Последнюю подтягиваем. Вижу все время прядь, она никуда не уходит. Вот уже у нас с вами появляется объем на затылке. Если мы с вами натянем линию,
Вот посмотрите, я ее натянула, вот она, видите, у нас совершенно четко идет 45 градусов. Но линия у нас с вами переходящая, кроме вот этих уголков. Эти уголки у нас будут немножко длиннее. Если мы поднимем все наверх, вот вы увидите, что разница у нас есть. Видите, здесь короткий, а здесь у меня идет длинный. У нас все-таки есть асимметрия вот в этих уголочках. И на самом деле асимметрия и здесь есть, потому что мы здесь с вами стригли длиннее, у нас все-таки ниже уровень. Но наверху она будет более объемная. Это сделано для того, чтобы нам, еще раз повторю, переместить объем на зону к глазам. Так, здесь у нас с вами уже совершенно последняя прядь. Опять же мы возвращаемся к центру. Продлеваю свою линию. Перехожу, разделила пополам, перехожу. И здесь вниз, помните, все вниз. Здесь у нас уже длинная с вами часть, все вниз. Как правило, она, вот эта последняя прядь, будет повторять у вас линию, которую вы только что простригли. То есть предыдущий блок. Все с этой стороны мы с вами просто закончили, тоже повторили. Вот у нас такой достаточно объемный получается. Теперь мы с вами переходим к короткой зоне. Отделяем висок. Так как у нас все-таки с вами легкая асимметрия, мы с вами висок делаем немного по диагонали. Видите? Здесь он короткий. Видите? Вот такой вот рост волос. Поэтому длинный висок можно, конечно, сделать, но видите, он какой кудрявый и коротенький. Я думаю, что мы все-таки уберем, как и планировали. За счет этого будет попышней. Так как мы с вами стрижем, и волосы у нас высохли, и, возможно, вы тоже там долго будете стричь свою модель, вы обязательно равномерно должны смочить волосы. Потому что в сухом виде и в мокром, во влажном, натяжение волоса разное. Волос у нас эластичный. На бочок мы с вами поворачиваем голову и задаем длину. Как мы задаем длину? Видите, у меня есть контрольная прядь. Вот она. Мы с вами просто теперь задаем длину к лицу. Значит, смотрите, кто хотел, чтобы у лица было чуть-чуть подлинней, можно сделать тогда под наклоном сразу. Если вы хотите, чтобы у лица было покороче, напишите, как мне сделать. Давайте с вами проэкспериментируем вместе. Так как вы тоже Татьяну видите, и мы с вами сейчас четко можем решить, как мы будем делать линию. Показываю. Можем сделать удлинение, но можем сделать и покороче. Как мы с вами сделаем? У нас ушко и в одном случае, и в другом будет закрыто, потому что вот мы по краешку уже задали длину. Видите, вот она пушистая. Напишите, что там вы хотите, и я вам сейчас быстренько это сделаю. Ну, я понимаю, что там идет задержка. Давайте тогда с вами сделаем легкую. Коротко. Коротко хотя, да? Все, прекрасно. Значит, прекрасно. Значит, еще раз показываю. Показываю. Мы с вами задали длину. Длина у нас задана затылочной зоной. Мы берем с вами и аккуратненько делаем легкое удлинение к лицу. Обратите внимание, как стоят у меня пальчики. Да? Пальчики у меня повторяют мой рабочий пробор. Срез идет. Именно повторяю рабочий пробор. И вот, пожалуйста, наше с вами ушко. Да? Тут обязательно надо проверить, чтобы за ушком ничего не осталось. Потому что у нас иногда наши ушки прячут волосы. И надо обязательно вытащить. То есть у нас с вами должен быть здесь 0. Вот обратите внимание. То есть легкое удлинение для чего? Кто знает, для чего легкое удлинение нужно? Смотрите, дальше отчесываем, когда мы поближе можно показать. У нас, так как у нас натяжение было, но мешало ушко, видите, у нас волосики остались. И мы с вами, видя линию нашу, просто дочищаем эти волосики. Здесь мы с вами будем дорабатывать еще, поэтому оставьте. Также и здесь, если мы с вами причешем, видите, у нас волосики маленькие появились.
И нам вот эту зоночку надо обязательно доработать, чтобы она была чистая. Мы с вами эту стрижку, так как у нас асимметрия, не стрижем лево-право, как в классических стрижках. Мы сначала простригаем с вами одну зону, затем простригаем другую. Перешли мы с вами к следующему блоку. Убрали так, чтобы он вам не мешался. И теперь нам надо создать градуировку на виске. Это достаточно сложное, поэтому смотрите внимательно. Обязательно мы должны смочить равномерно, потому что натяжение должно быть равномерным. У нас с вами есть контрольная прядь, которую мы с вами задали за ухом. Вот, сейчас я вам ее достану и покажу. Вот она, наша контрольная прядь. Вот она. Вы понимаете, что она тянулась туда. Внизу мы с вами начали удлинять, да, и задали длину на виске. И она у вас получилась. Вы натяните ее перпендикулярно к голове. Здесь у нас она параллельно полу всегда идет, да? Вот смотрите, видите? У нас здесь небольшой полукруг. Мы с вами его просто убираем по прямой. Вот такая у нас прямая линия. Вот это наша будет с вами контрольная. После этого мы берем новую прядь, берем по диагонали, для того, чтобы мы с вами не гнули спинку. Нашу прядь вы можете разделить пополам. Натягиваем, подтягиваем все к контрольной пряди. И теперь у меня заданы две точки. Первая точка — это у меня затылочная зона. Вторая точка у меня окантовка над виском, да? Я должна их соединить, эти точки. Соединяю по прямой. Последнюю прядь я подтягиваю. Продолжаю свою линию. Но вижу свою контрольную, которую я задала по длине. Все четко отрезаете, переходя в длину. Когда мы с вами отпускаем, у нас, как видите, появился объем. Вот мы можем даже посмотреть с лица. Видите? Мы не укладывали ничего, волос просто вьется. Видите? Можно вот этот объем будет, если захочется, убрать за ухо, но все равно объем будет сохраняться. Поэтому у нас здесь вот так. Значит, потом следующий момент. Вы помните, что мы сухие стрижки все дорабатываем. Вот волос вьется, поэтому мы с вами, когда уже подстрижем, мы посмотрим, как он будет. Возможно, нам придется подбрить висок, потому что, видите, вот у нас кудрявится. Возможно, но мы пока этого не хотим. Мы делаем сейчас все-таки какую-то линию на виске. Переходим к следующему блоку. Опять же, у нас с вами контрольная, как вы помните, на затылке. Вот она, моя контрольная линия. Вот она, моя контрольная линия. Это вот новый блок. Значит, соответственно, вот она моя линия. И здесь контрольная. Поэтому вот этот хвостик я убираю, как я вам уже говорила. Моя контрольная остается. Взяла новую прядь. Эту разделила пополам. Стою за своей вот здесь контрольной прядью. Натянута она у меня параллельно полу. Вижу свою контрольную линию и свожу. Последнюю подтягиваю. Продолжаю линию. Все, продлила. Вот показываю вам снова. Линия у нас с вами, вот она идет. Мы ее с вами продлили. Вы можете ее доработать, приподняв. Вы нашли на одной линии, где сходятся волосы, и мягенько ее прорабатываете. Значит, простригаем следующий блок, который у нас с левой стороны. Опять же, контрольную, вы помните, у меня на затылке. Я взяла контрольную, натянула, посмотрела. У меня также есть маленький хвостик, вот он. Я его свела. Ну, здесь, видите, я из нового блока взяла чуть-чуть, поэтому я тоже его сюда же сведу. Взяла по диагонали, взяла, разделила прядь, натянула параллельно полу. Контрольную вижу свою, свела. Последнюю всю подтянула. По прямой, да, то есть вот у меня чуть-чуть легкое удлинение. Почему я делаю легкое удлинение? Потому что я могу всегда сделать короче, натянув к лицу. И тогда у меня это удлинение уйдет.
Но мы с вами это решим. Почему я оставила? Потому что у нас, видите, здесь кудрявый висок. Ляжет он, не ляжет, я не знаю. Может быть, нам придется убрать. А мы с вами говорим о том, что нам нужен объем. Поэтому, возможно, мне придется задать объем именно вот этой длиной, которая у лица. Но, к сожалению, это так. Мы никогда не знаем, как поведет себя волос. И вот я вам показываю еще раз. Так, что-то у меня тут застряло. Можете поднять на одном уровне все волосы. Это для того, чтобы вы проверили себя. Да? То есть вот все подняли, проверили, все здесь у меня на одном уровне. Значит, вот еще раз показываю. Видите, кудрявый висок. Ляжет, не ляжет, это мы посмотрим с вами. Но вы объем можете задать вот длиной сверху, потому что у нас появилось легкое удлинение. Но мы с вами простригли вот к этой зоне все. Вы помните, у нас затылок был прострижен к затылку, да, то есть к центру затылочной зоны. Поэтому мы с вами берем нашу прядь, переходим в соседний, то есть на затылок, опять же, и мы с вами проходим и подчесываем. Подчесываем наши пряди настолько, насколько хватает для того, чтобы проверить, все ли у нас сошлось. Если что-то у нас не сошлось, мы с вами дочищаем эту линию. То есть мы опять же затылок сводим к нашей контрольной, которая была вот здесь за ухом. То есть мы с вами соединили висок и затылочную зону. И вот если вы поглядите, у нас уже вот такая вот линия получилась. Она имеет градуировку в сухом виде. Вы не забывайте, что она поднимется еще. Но у нас уже очень кудрявый, видите, появился низ. Поэтому здесь мы с вами будем думать, как нам это обыграть. Видите, насколько кудрявый, как оказалось, волосы были прямые. Казалось, потому что длинные. Вот видите, всегда волшебные волосы открываются, волшебство волос именно тогда, когда мы с вами начинаем стричь. Там спрашивают. Что, да? Пробор у модели статичный. Да, пробор она носит всегда в одном месте, поэтому мы с вами стрижем лево-право именно от пробора, как она носит. Мы его не меняем, но стрижем лево и право отдельно. У нас зоны не одинаковые, нам сравнивать их именно лево-право не надо, как во всех классических стрижках. Мы с вами переходим на соседний висок. И мы с вами здесь уже, помните, задали длину. И вот сейчас мы из этой длины будем уже задавать длину к лицу. Обязательно равномерно смачиваем волосы. Только не забывайте, пожалуйста, коллеги, о том, что ваша модель, ваша клиентка, простите, может быть в макияже. И чтобы не потекли глаза, тени и так далее, подводки. Смотрим, переходим на наш затылок. Опять же, мы с вами работаем всегда с зоной, которая у нас с вами была уже на затылке, она уже прострижена. Мы с вами смотрим нашу линию, да, помните, мы ее удлиняли. Давайте найдем. Видите, вот она удлиненная появилась, да, если мы с вами натягиваем назад. Определяем, задаем длину здесь. Мы с вами где-то определили, что у нас в сухом виде это должно быть не длинней, чем челюсть, да? Как это называется у нас? Это скулы у нас, это челюсть у нас. Ну, в общем, короче, челюсть, да? Анатомию уже забыла напрочь. Видите, тоже волнуюсь. Но в сухом виде у нас волосы с вами что делают? Поднимаются. Поэтому мы с вами должны сделать так, чтобы у нас это в сухом виде поднялось. А значит, нам надо на сантиметр где-то сделать длиннее, чем мы с вами обозначили. Волосы у нас с вами в мокром виде, они тянутся гораздо больше, чем в сухом виде. Поэтому на бочок опускаем голову, ищем нашу линию на затылке. Значит, смотрите, видите, у меня вот здесь задана длина. Я сейчас должна уже подчистить и свести эту длину. Я натягиваю и введу длину свою. У меня пальчики мои делают направление. Подчищаем обязательно, ведем. Сейчас я посмотрю, какая длина. Если надо будет еще отрезать, мы еще подрежем. Вот смотрите. Получилось у нас с вами, да? Вот смотрите, видите? Но это первая линия. Вы не забывайте, что у нас еще челка. Челка еще нам даст длину. Вот эту нижнюю линию мы всегда с вами дорабатываем в конце, в самом.
Вот я задала эту линию на удлинение. Следующий блок. Контрольная, помните, где у нас? Где контрольная? На затылке за ушком, правильно? Мы ее с вами берем. Так как у нас с вами стрижка градуированная, поэтому мы с вами берем прядь, поднимаем параллельно полу свою зону. И теперь вам главное, надо правильно встать. Значит, смотрите, у нас здесь голова идет по кругу. У нас идет удлинение. Поэтому логично, что мы все с вами будем подтягивать назад. Но если мы с вами встанем перпендикулярно, то у нас будет вот эта линия короткая. Если мы встанем сюда, то есть получается 180 в голове, будет слишком длинная. Поэтому нам надо встать 45 градусов. То есть еще раз показываю, вот так у нас 180, вот так у нас 90, мы встали пополам, вот так. То есть мы с вами натянули прядь, она у нас параллельно полу, встали под 45 градусов, свою контрольную точку я вижу. Вот у меня одна контрольная точка и вторая, которой я задала длину. И вот эту зону мы с вами сводим. Тот хвостик, который мы делали с вами длинней, вот здесь я его убираю. И всю вот эту зону мы с вами подтягиваем. Танюш, держите голову только. Хорошо? Подтягиваем. Контрольную я свою вижу, вот она. Простригаю. Перешли чуть-чуть выше, чтобы нам свести. Вот смотрите. Опять же, у нас с вами получилась градуировка, но с удлинением. Следующий блок. А вот сначала спрашиваю, почему асимметрия? Почему асимметрия? Мы с вами вместе подбирали стрижку в самом начале, поэтому вы теперь это увидите уже в записи. Почему? Потому что мы так решили вместе хором, что мы сделаем асимметрию. Опять же, мы с вами переходим на затылочную зону. У нас с вами здесь контрольная прядь за ушком, уже прострижена. Поднимаем нашу прядь, параллельно полу, опять же. Я встаю под 45 градусов. Вижу свою линию, видите, вот она линия, я ее продлеваю. И попрядно вы можете подтягивать уже, либо там, если у вас пальчиков хватает, можете всю зону, опять же, в свою линию встригать. Потому что запросов на самом деле на асимметрию много. Как их стричь? Смотрите, вот то, что я вам сейчас делаю, да, это, кстати, последняя прядь, вы видите, я ее опять же подтянула. То, что я делаю, у нас называется стрижка, вот сейчас по-модному, это пикси-боб. Вот прям реально пикси-боб. Почему? Потому что есть элементы асимметрии, и стрижку мы с вами будем дорабатывать, она будет полегче. Сейчас у нас заготовка стрижки, то есть сейчас она достаточно тяжелая стрижка, но мы всегда ее можем с вами что сделать? Облегчить. Поэтому мы выбрали эту с вами стрижку. Я уже перешла к последней части. Скоро финал и скоро ваши вопросы. Вы, пожалуйста, подготовьте их, чтобы мы потом время на раздумье не тратили, а сразу вопрос-ответ был. Потому что я понимаю, что вы уже устали. Помните, я встала под 45. Параллельно я натянула полу, прядь свою, и вижу свою линию, я все ввожу. Взяла следующую. Я не двигаюсь никуда, подтянула к своей пряди. Локоток не забывайте поднимать. Последнюю прядь, опять же, всю целиком я ввела. И посмотрим, у нас здесь хвостик должен появиться, мы сейчас его с вами доработаем. Вот наша линия, обратите внимание, она получилась, видите, с градуировкой. И у нас с вами у лица сейчас, видите, хвостик длинный, потому что мы с вами еще не прорабатывали линию у лица. Что мы сейчас будем с вами дальше делать? Смотрите. У нас лево-право с вами было совершенно не одинаково. Мы стригли отдельно лево и право. Поэтому мы с вами берем нашу макушечную зону, поднимаем, обняли макушку, вот обняли, натянули. И здесь мы с вами вот этот уголочек смягчим.
Это называется 90 натяжения, да, то есть мы с вами обняли нашу макушку, еще раз показываю, и на этом уровне мы с вами смягчили наш уголочек. Для того, чтобы стрижка более плавно переходила лево-вправо. Теперь нам надо перейти к лицу. Ну, по-моему, уже даже без укладки симпатично получилось. Теперь, да, ну, затылок, конечно же, да, вы видите, нам сейчас надо посушить и все дорабатывать. Но объем, видите, уже есть. Больше объем мы, естественно, с вами будем добиваться уже чуть позже. Дальше мы с вами причесываем к лицу нашу стрижку. Опять же, волосы должны быть равномерно намочены. И задаем длину, которая нам нужна у лица. Мы с вами отчесываем не всю зону, мы просто причесываем сейчас в данный момент, потом отделяем попрядно. Отделяем. Интернет. Все нормально? Ага. Так, мы с вами решили, что у нас будет чуть-чуть покороче у лица. Да? Мы с вами сделали это для того, чтобы просто не переборщить, сильно не открыть, чтобы ушки были закрыты. Тут много, короче, вариантов. Мы с вами решили, что длина у нас с вами будет. Да? Сильно короткую делать мы не будем. У нас с вами задана линия здесь, как вы помните. От этой линии мы с вами убираем этот длинный уголочек и доходим до нашей противоположной стороны. Вот я дошла, видите? Но еще вот эту зону, вот у меня пробор, видите, распадается, я еще не трогала. Я сделала здесь линию чуть-чуть покруглей. Теперь я все подтягиваю контрольной точкой, которая у меня вот идет на проборе. И сейчас, вот в данный момент, да, я могу свести скользящим срезом и сделать, выйти в длину. Видите? Но если вы пока не умеете это делать, вы берете, натягиваете волосы, видите свою контрольную точку. Контрольная точка внизу у нас тоже задана. И мы с вами должны вот так вот плавненько все вывести в нашу длину, которую мы задали с той стороны. Следующую прядь подтягиваем и повторяем. Значит, дальше, следующий момент. Нам нужна градуировка. Еще раз повторяю вам. Вы стоите за прядью. Если вы натянете здесь 0, сейчас это лишнее, а у вас будет достаточно плотный низ. Но нам же нужна градуировка, поэтому вы поднимаете. У нас идет по касательной линии натянута наша прядь. Мы с вами здесь внизу увидим нашу контрольную. Видите, вот она чуть-чуть короче. Вот я капельку, да, отрезаю для того, чтобы сравнять, то есть задать градуировку у лица, для того, чтобы тоже был объем. Видите, вот у нас, если присмотреться, то у нас здесь будет маленькая такая градуировочка. Дальше нам же тоже здесь нужно задать объем. Опять же, берем нашу контрольную прядь. Я стою, как видите, с короткой стороны. Почему с короткой стороны? Чтобы не зарезать длину ту. И я вижу, видите, опять же, по касательной я натянула, вот посмотрите, по касательной, но к своей контрольной пряди. Я вижу свою точку, где я простригла, и свожу длину. Моя длина, вот она видна. Я должна маленькими шагами свести. Вот, видите, вот я свела. Теперь у нас вот такая вот линия получается. И я подтягиваю сюда ровно столько, сколько хватает длины. Тут, как видите, у меня уже не хватает длины, а здесь, опять же, у меня контрольная точка, та, которая на проборе. Видите, вот она, длина моя, я ее свожу. Вот она моя линия, сейчас я вам ее покажу, вот она. И я вот эту свожу обязательно. Опять же, натянуто, как видите, по касательной. Вниз вы не опускаете. Наверх не поднимаете. По касательной натянули. Опять же, подтягиваете, насколько хватает длины. Нам надо оставить этот хвостик, как вы понимаете, длинным. Смотрим, наша контрольная, вот она. Я ее свожу. По касательной у меня натянуто, не обнимаю голову. Насколько хватило длины, я сделала. За счет того, что я натянула по касательной,
у меня у лица появилась градуировка. Дальше, следующий момент. Сейчас я покажу себе в зеркало. Дальше у нас с вами здесь есть макушка, мы ее простригли. И у нас есть длинная прядь у лица. Что мы с вами делаем? Отделяем по пробору. Вы можете отделить широкую прядь. И натягиваем волосы. Проверяем, свели ли мы с вами все в затылочную зону. Вот видите, остался маленький хвостик. Я его просто убираю. Теперь всю зону длинную мы с вами подтягиваем на пробор. Опять же. И ищем. Видите, все у нас здесь вообще отлично, ничего нам дорабатывать не надо. Так. После этого мы теперь с вами приступаем к сушке. И мы уже потом на сухую с вами будем дорабатывать нижнюю зону и также дорабатывать будем височки. Но если хотите, вы можете убрать сразу, там, если вам кажется, что кудряшка сильно, ну, конкретно у меня кудряшка сильно идет, я чуть-чуть ее сдвину. Прям кудряшечка прям такая. Но в сухом виде все равно будем дорабатывать. Видите, не видно, Сереж, с этой стороны. Посмотри, кудряшка у меня, вот она выворачивается. Поэтому я посмотрю, как она будет ложиться, эта кудряшка. То же самое, как на противоположном виске. Вот она, кудряшка у меня ложится. И, соответственно, я должна буду смотреть, что я с ней буду дальше делать. То есть мы всегда с вами стрижку дорабатываем уже на сухую. Поэтому я сейчас включаю фен. Я сейчас замолкаю, потому что меня слышно не будет. А вы сейчас в данный момент пишите вопросы, которые мы с вами будем дальше обсуждать. Я еще раз повторю, я, как правило, стрижки не укладываю. Если хотите, конечно, можно мне показать с укладкой, но разница лишь в том, что я буду наносить составы. Не все клиенты любят составы укладочные, поэтому вы обязательно спрашиваете, любят или не любят. У некоторых аллергия, поэтому вы четко всегда узнавайте пожелания клиента. Все, приступаем. Обратите внимание, что я перед тем, как укладывать волосы, сушу. И я сушу, уже задавая форму, то есть направление. Я поднимаю волосы против роста, для того, чтобы у меня уже естественный объем задался. Мы с вами обязательно используем диаметр расчески тот, который подойдет для длины волос. Вот у меня затылок имеет длину очень короткую, поэтому, конечно, я буду использовать маленький сначала диаметр, для того, чтобы нам чуть-чуть волосы распрямить здесь. Убираем лишние волосы и вытягиваем нашу кудряшку. Значит, смотрите еще что. Если у вас кудряшка очень упругая, бывает такое, что она сопротивляется, вы тогда используете еще рыбий хвост расческа, потому что он тоже дает вытягивание. Видите? Я вытягиваю от корня. И плюс даю объем.
работаем по дуге. Вот обратите внимание, рост волос, да, мы всегда знаем, почему уходит волос в сторону, потому что у нас вот есть макушка, и здесь явно выраженный рост, видите, прям вот по кругу. Вот что делать в этом случае? Мы с вами берем расческу и поднимаем вот так, в противоположную сторону, то есть для того, чтобы нам создать объем. Также я и сушу. Видите, я против роста поднимаю для того, чтобы мне потом создать объем и положить, вытянуть. У нас кудрявый и еще явно выраженный рост. Волос, видите, рассыпается у нас, как я вам говорила, поэтому старайтесь делать прям против шерстки, прям против поднимать вот так вот росты волос. А еще и самое главное, я делаю это все незаметно, но вы должны понимать, что я, когда работаю со скелетной расческой, я работаю на теплом воздухе. Как только я беру брашинг, я включаю горячий воздух. Обязательно ионизация для защиты. Здесь ножки аккуратненько, ножки, зацепились. Так, значит, смотрите, с этой стороны мы можем перейти просто на другую руку.
У Татьяны прямо противоположная вот эта верхняя часть, то есть топ-зона. У нее очень кудрявые волосы на затылке, которые сопротивляются вытягиванию, а на топ-зоне у нее совершенно прямой волос, который сопротивляется накручиванию. Вот очень достаточно интересный вариант. Попадется вам, обратите внимание. Вот тоже, когда я начала сейчас укладывать, завиток у нас шел сюда. Поэтому, соответственно, если завиток у вас ложится к лицу вот в эту сторону, значит, соответственно, вам надо оттянуть его в другую сторону. Помните, против просто. Пальцем я помогаю себе, потому что волос очень сильно сопротивляется. Как я уже сказала, волос получается здесь, наоборот, очень прямой. Нижняя часть кудрявая, здесь прямой. И поэтому, чтобы мне заложить, мне приходится вот так причесывать, чтобы волос не ушел. Для того, чтобы создать объем, вы обратите внимание, что вот у меня есть пробор. И я всегда выше пробора натягиваю. Обратите внимание, это не важно на каком блоке. Всегда выше пробора. Если пробор будет здесь, вы поднимаете все равно выше для того, чтобы создать объем. Спрашивают, в каком-то городе. Что? В каком-то городе спрашивают. В Москве. Я сейчас поверну, потому что мне надо посмотреть, что я тут накрутила.
Чуть-чуть еще у лица давайте поднимем немножко. Всегда работайте через зеркало. Я когда остужаю прядь, это не что-нибудь, это, смотрите, у нас есть кнопка холодного воздуха, но в то же время у нас холодный воздух идет с задней стороны фена. Поэтому, когда вы поднимаете прядь и вы хотите ее остудить, пожалуйста, поворачивайте просто, и вы тогда просто будете свои суставы беречь, нажимая на пальцы, на кнопки, вы же понимаете, это дополнительное усилие. Перевернув фен, все получается гораздо проще и быстрее. Так, ну вот у нас, я вам уже тут показала, кстати, вы видели это вперед, чем я, быстрее. Сейчас я покажу вам дальше, потому что нам надо дорабатывать стрижку, так как низ у нас все-таки кудрявый. Да, и давайте с вами все-таки проработаем. Давайте посмотрим, что у нас получилось со всех сторон. Вот у нас с вами форма, видите, вот я про эти кудри говорю. Соответственно, дома, в домашних условиях Татьяна себя вытянуть не сможет, видите? И поэтому, думая о том, что у нас с вами прямые волосы, мы всегда можем с вами нарваться вот на такой вариант. Поэтому эту зону мы сейчас с вами будем прорабатывать. Ну и, соответственно, вот эту вот линию, видите, тоже, про которую я говорила, что она тоже вытянуть ее не сможет. Поэтому сейчас мы ее сделаем. Но объемчик мы создали, и ушки у нас прикрыты. Кто там писал, что коротко? Все мы рассчитали правильно с вами. Сейчас я приподниму чуть-чуть, для того, чтобы мне не нагибаться сильно, потому что спинку свою надо беречь. Вы можете сесть на стульчик, но, если честно, я на стуле стригу только длинные волосы. Поэтому обратите внимание, у нас все-таки есть асимметрия. Видите, вот у нас асимметрия пошла, и нам ее надо сохранить. Поэтому мы с вами будем делать тушевку, сохраняя нашу асимметрию, которую мы задали на затылке. Поэтому мы встаем с вами, опускаем голову вниз, чтобы было удобно. Встаем сбоку, да, и поднимаем против роста и вводим в нашу стрижку. Но надо делать это аккуратно, это только ваши глазки могут видеть, так, чтобы сохранить асимметрию раз, и во-вторых, убрать кудряшку. Здесь это уже чисто интуитивно. Вы просто много раз причесываете и смотрите, как ложатся волосы. Лучше, наверное, с моей стороны показать, как я делаю тушевку. Наверное, будет лучше видно вот здесь. Угу. Я поднимаю и делаю тушевку. Вот обратите внимание, что у нас и здесь с вами волосики. Вот они, тоже их надо убрать. Аккуратно прорабатываем все, подчищаем, чтобы у нас красивый был затылок. Вводим опять же в стрижку. Ножницами себе помогаете, поднимаете. Причесываем много раз, идете маленькими шагами, чтобы именно видеть, что вы делаете. Мы с вами расческу ставим по росту волос. Если у меня волос растет в ту сторону, то есть направо, я ставлю расческу против роста и веду в противоположную сторону. Только таким способом я смогу убрать. Ну, на самом деле, если вы любите работать машинкой, вы эту зону можете проработать машинкой. Причесываем, чтобы волос зацепился у нас за расческу, не скользил. И, видите, у нас уже гораздо симпатичнее получается линия. Так, и здесь, давайте смотреть, у нас с вами есть наша линия, которая идет к ушку. Мы с вами также должны ее доработать, подчистить. Значит, соответственно, мы вот этот хвостик тоже убираем. Я не люблю работать филировочными ножницами, но есть всегда но, да? Вот конкретно
данная вот густота и данная кудряшка, вот с такой кудряшкой я затылок прорабатываю филировочными ножницами, потому что дает более мягкий переход. Что дают филировочные ножницы, да? То есть вы, если вы делаете на прямых волосах, у вас филировочные ножницы срежут совершенно прямо, да? Но это есть плюс, когда вот такие кудряшки, у вас больше волос войдет между собой, перемешается. Если вы филировочными ножницами будете работать на прямых волосах, у вас будут четкие линии среза. Поэтому на прямых волосах работаем, и вообще на любых женских стрижках работаем исключительно прямыми ножницами. Так, прямые ножницы, да, все время задаете вопрос, что у меня за ножницы. У меня волшебные ножницы, они сами стригут. На самом деле у меня Ягуар 5,5. Единственное, отличается тем, что у меня поворотное кольцо есть. Вот. За счет этого кольца я могу поменять угол наклона, не выворачивая руку. То есть вот мне это очень подходит, поэтому мне это удобно. Вы выбираете себе по своей анатомии, выбираете ножницы, чтобы вам комфортно было их держать в руке, а главное стричь. У меня ножницы, они универсальные. Ножницы эти, они и для слайсинга, и для стрижки. Ножницы для слайсинга что делают? Они скользят. Вот то, что мы с вами у челки сделали, вот этот скользящий срез, вот слайсинг дает такой эффект. Но если вы просто хотите ими подстричь, у вас будут тоже проскакивать, то есть скользить. Поэтому я вам не рекомендую слайсинговые ножницы использовать для стрижки. Вот смотрите, мы с вами теперь опустили нашу длину и доделываем окантовочку. Мы специально с вами оставили здесь подлиннее хвостик, чтобы мы проработали эту линию, чтобы у нас все плавно перешло. Теперь вот глубоким пойнтингом мы размываем, то есть мы переходим с вами с затылочной зоны на висок. Вот так вот у нас чуть-чуть вот мы облегчили, как видите, эту линию. Вот это мы с вами все равно будем подчищать машинкой. Так, чуть-чуть голову ровненько и на бочок. Угу. Я опущу, чтобы мне посмотреть нижнюю с вами линию. И мы ее с вами должны также красиво сделать. Здесь, видите, он не выворачивается, он просто выворачивался в мокром виде. Когда мы с вами сушим, он, видите, здесь заворачивается обратно. Красиво вы выводите линию. И если вы посмотрите, то как раз у вас эта линия получается, как мы с вами договаривались, чуть выше челюсти. Видите? И теперь давайте перейдем на противоположную сторону, потому что вот здесь нам надо доработать посерьезнее. Затылок сейчас еще будем дальше дорабатывать. Значит, смотрите, видите, хвостик торчит сама, ну никак она его не сделает. Давайте отодвинем ушко, натянем волосы. И вот этот сам пушок, который выворачивается, вот здесь вот уберем. То есть мы сделаем с вами окантовочку. Но аккуратно не завышайте, потому что нам все-таки нужен объем, как я вам уже говорила. Маленькими шагами делаем. Здесь проверяем, что тоже за ушком все чистенько. Перевели нашу линию сюда. И здесь вот у нас выворачивается хвостик. Мы с вами можем придерживать расчесочкой и убираем нашу вот эту волшебную нашу кучеряшечку. Маленькими шагами, аккуратненько делаем. Ушко у нас осталось закрыто, но, как видите, хвостик ушел. Дочищаем, где там у нас, если волосики какие-то остались. Ну, по-моему, уже посимпатичнее. Теперь нам дальше надо с вами. У нас, как видите, все-таки низкий рост волос. И мы должны с вами дочистить обязательно, чтобы вывести это в ноль. Мы с вами находим, расческу ставим, опять же, под наклоном, под углом, для того, чтобы почистить лишние волосы. Расческу передвигайте, двигайте так, чтобы у вас все волосы попались. Передвигаем аккуратненько.
И у нас уже, видите, линия совсем другая получается. Более тонкая. Но не забывайте, мы не делаем мужской затылок. А значит, соответственно, вы ставите расческу против роста. И мы сразу сводим в ноль. Но если у кого-то есть там пушковый волос внизу, ну, конечно, тогда вы просто вот так вот пушковый волос вот так вот подчистите чуть-чуть. У кого открыты уши, значит, соответственно, подчищаем уши. Но, опять же, женский висок, не забывайте, мы с вами работаем с ушной раковиной. Мужской висок мы работаем по росту волос, женский по ушной раковине. Никак не по-другому. Так, чуть-чуть опускаем вниз. Дочищаем противоположную сторону. Осталось нам с вами совсем немножко. Так что вопросы давайте уже начинайте задавать. Будем отвечать по ходу еще стрижки, потому что время я у вас заняла много с объяснениями. Но я надеюсь, что вам все это понравилось, все доступно объяснила. Поставьте мне плюсики, что вы довольны. И мы с вами что? И мы с вами будем встречаться еще с вами 5 раз. Еще 3 мы будем встречаться здесь. И 5 мы с вами... 4 получается. Будем встречаться на марафоне колористы. Марафон колорист, по-моему, так называется. Вот. И опять же, я вам уже... Сейчас доделаю. Ага. Не раз озвучивала и говорила о том, что я запустила на гид-курсе онлайн-стрижки. Так что вы также можете зайти на любую понравившуюся вам стрижку. Я взяла филировочные ножницы, девчонки, мальчишки. Коллеги, смотрите, видите? Здесь у меня сильная кудряшка, поэтому я ее просто убираю. Потому что руками это надо тогда сильно выбривать. Я не хочу высокий лысый затылок. Я просто таким образом смягчаю. И когда вы выберете стрижку себе, я там также подробно все объясняю вам, показываю. У меня также там модели, которых я тоже первый раз вижу, и вы увидите, как я это делаю на других. То есть вот конкретно мы меняем с вами стиль человека. И многие хотят. Вы, наверное, даже обращали внимание на своих клиентов, которые к вам приходят, говорят, что-то мне надоело одно и то же. Вот таким вот образом вы можете подобрать новую стрижку своим даже уже постоянным клиентам. Что значит по ушной раковине? Ушная раковина. Значит, смотрите. У нас с вами ушко. Вот оно ушко. Видите, вот. У нас вот это все, это раковина. Вот это основание раковины. Видите, вот. Основание раковины. То есть там, где оно растет. Но у нас еще с вами есть рост волос. Вот он, рост волос, я расческой вам показываю. Вот он, рост волос. Вот по росту волос мы, когда с вами зачищаем, это у нас короткие тушевки на мужские стрижки. По ушной раковине, то есть вот по основанию ушка, по основанию здесь, вот здесь, вот здесь, видите, вот здесь мы с вами стрижем женские стрижки. То есть мы с вами не оголяем именно вот эту зону, потому что на коротких стрижках она просто будет смотреться некрасиво. Поэтому вы обязательно это вспоминайте, когда будете стричь женщин. И реально все женщины будут довольны, потому что не всем нравится оголенная вот эта вот часть, она не всем идет. Иногда здесь выпирают косточки, и смотрится это, поверьте, очень неэстетично. Поэтому всегда мы с вами подбираем стрижку правильную. Так, мы с вами вот эту зону всю уже проработали. Видите, она у меня причесывается и ложится хорошо. Поэтому мы с вами ее оставляем и начинаем прорабатывать уже зону выше. Здесь уже, как я говорила, на женских стрижках мы с вами работаем прямыми ножницами. У меня филировочные ножницы были только исключительно вот на этой нижней зоне. Так, сейчас я опущу, где у меня подъемный механизм. Поехали, прокачиваем. Вот. И, значит, смотрите, я еще даже не дорабатывала, но уже видно, что волосы ложатся. И давайте проверим, на каком у нас уровне объем. Как мы хотели с вами, объем, видите, получился именно в этом месте, где мы планировали с вами, это глаза. Обратите внимание, носик, затылок мы с вами подняли. И даже мы с вами можем посмотреть в другую сторону.
Другая сторона также, хоть мы и делали удлинение, но объем мы перенесли с вами на это место. Вот видите, у нас здесь объем именно на уровне глаз. Но нам надо еще облегчить зону с вами, всю стрижку, потому что, я еще раз повторю, у Татьяны волос достаточно, его много. Сверху он вообще прямой. И вы видите вот эту четкую линию. Она сама с ней не справится. Поэтому нам надо, естественно, доработать. Мы с вами поднимаем. Отчесываем обязательно нашу линию. Видите, хвостик наш отсюда с лица перешел чуть-чуть. А если вы при сушке видите, что что-то сюда падает, вы тоже вводите в стрижку, потому что она не будет вот эти пряди потом перекладывать. Значит, подняли. У вас все волосы сошлись на одной линии. И мы с вами перпендикулярно заводим ножницы. Можно поближе даже показать. Отчесываем. Перпендикулярно завожу ножницы и глубоким поинтингом я облегчаю. И линия будет у вас размыта. Поднимаю. Смотрите еще. Значит, мы с вами делаем глубоким поинтингом так. Также можно сделать еще на расческу. Мы с вами поднимаем на расчесочку. У вас сошлись волосы в одну линию. И мы опять же перпендикулярно держим расчески, да? Значит, расческа перпендикулярно, да? Держим ножницы и облегчаем. Не надо никакие делать углы. Мы с вами размываем линию для того, чтобы просто мягко ложилась. Для того, чтобы с укладкой у Татьяны дома не было проблем. Но, опять же, конкретно в ее случае мы делаем это так. Люди, которым не подходит вот эта вот филировка, они вам сами скажут, что не надо филировать, ни в коем случае. Также мы с вами берем, можем на пальчиках, можем комбинировать эти. Ни в коем случае меня не надо филировать, вам скажут люди, потому что у меня потом не лежат волосы. Вы можете проэкспериментировать, сказать, я немножко, да, вас отфилирую. Но она вам придет и скажет, вы ей попросите, чтобы она вам напомнила, как они ложились. Она скажет, нет, я не справлялась. Ну, тогда вообще не филируйте. В этом случае вы тогда должны делать очень маленькие шаги, очень маленькие блоки, для того, чтобы стрижка была четко, идеальной. Это будет у вас дольше, но зато стрижка будет ложиться по-другому. Вы не нарушите массу. В данном случае Татьяна достаточно много волос, и она не сможет справиться сама, еще раз повторю, потому что у нее два типа волос. Значит, смотрите, чтобы создать мне еще легкий объем на макушке, сейчас я вам еще фенечку расскажу. Так что подождите, сейчас я доработаю, а то я потом что-то пропущу и забуду. Нигде ничего не пропускаете, идете. Значит, вот смотрите, вот здесь вот у меня плотность такая вот за счет этих кудрей. Поэтому вы здесь прорабатываете получше эту зону. Так, я все-таки хочу, чтобы чуть-чуть повыше было здесь. Я стою, беру волосы с противоположной стороны, подчесываю к пробору. Вот у меня пробор здесь. Отчесала к пробору, то есть подняла в противоположную сторону. Завожу ножницы и делаю поинтинг. Значит, смотрите, вы можете делать его изнутри, у вас будут внутренние волосы тогда покороче. Если вы сделаете снаружи, будут внешние. Поэтому на вот таких стрижках я все-таки рекомендую вам делать внутреннюю, да, внутренний поинтинг. Поднимаем, опять же, в противоположную сторону. Видите, я подняла снизу, подняла к себе. Делаю нижний поинтинг. Ну, по кончику вы можете здесь немножко тоже пройти, чтобы заодно еще облегчить волосы. У вас тогда будет немножко легче сама форма. И на противоположную сторону я подхожу с противоположной стороны. И опять же подчесываю к пробору. И делаю опять же внутренний поинтинг. Так, значит, здесь мы с вами все сделали. Теперь у нас осталось еще лицо. Мы с вами еще у лица немножко не доработали, да? То есть нам надо зону у лица. И следующий момент у вас вот здесь, помните, я вам рассказывала, идет вот, устал уже, вихор.
Да, то есть у нас с вами макушка, она вот здесь растет и распадается по кругу. И волосы падают все к лицу. Вот чтобы у вас создать объем полегче, мы с вами поднимаем и делаем слайсинг от корня в противоположную сторону. То есть мы с вами отчесываем волосы и делаем, только не захлопните ножницы, делаем маленький слайсинг, для того, чтобы было легче потом поднять волосы. Так как волосы растут сюда, значит я против шерстки поднимаю волосы и делаю легкий слайсинг. Не защелкните ножницы, а то будет пенек. А пенек нам не хочется. Вот, и теперь нам осталась линия у лица. Мы с вами причесываем все. Здесь у нас просто вихор идет, как вы видите, и волосы сбиваются плотненько в одну линию. Видите, вот. Поэтому мы просто здесь поднимаем и на расческу делаем пунктинг. За счет этого у нас линия, как видите, стала полегче. Височек сразу вводим в челочку в нашу, чтобы он у нас красиво ложился. Посмотрели, как вам нравится, не нравится, не нравится, еще чуть-чуть сделали. Объем мы с вами оставили, но облегчили. И теперь у нас еще здесь линия наша. Я сильно здесь легкую не хочу, потому что у нас здесь большая разница. Поэтому я здесь пройдусь, подняла всю линию к пробору, как вы видите, и прошлась. Для того, чтобы они у меня рассыпались хорошо. Ну и последняя зона у нас с вами по пробору поднимается, натягивается. Здесь у нас она, линия, как вы видите, у нас идет под наклоном, потому что челка подлиннее. Мы с вами поднимаем всю, отчесываем и также проходим. Для того, чтобы у нас легче переходило лево-вправо. После этого мы с вами сдуваем все волосы. На этом этапе, Танюш, ножки аккуратно. На этом этапе мы с вами можем использовать уже там лак, либо вы можете использовать гель для больше придать текстуру. Можете делать без пробора, так как мы с вами более-менее выровняли. Поэтому, ну, имеется в виду лево-право, именно через макушку. Поэтому вы можете создать уже тот образ, который вам больше понравится. Значит, я посмотрю через зеркало, потому что мне надо посмотреть, вот, как оно лежит. Может, Сереж, тоже подойти спереди к зеркалу, чтобы мы посмотрели, как я раскладываю волосы. Видите, как бы я ни сушила, у нас все равно вот здесь волосы рассыпаются именно так, как они хотят. Все, ничего мы сделать с вами здесь не можем. Пробор ложится именно здесь. Поэтому мы с вами решили вот таким вот образом. Значит, чтобы вам создать дополнительный объем, я немножко совсем, Танюш, хорошо, просто покажу. Значит, чтобы создать дополнительный объем на макушке, например, вы можете немножко сбрызнуть лаком, дать высохнуть. Потому что если мы с вами отпускаем клиентку, она сама вам скажет: побрызгай мне чуть-чуть где-нибудь. Ну вот, вы тогда можете побрызгать чуть-чуть и заново все положить. Только разбить руками так, чтобы она как бы естественно смотрелась, без всяких, как это называется, больших домов на головах, да, как некоторые любят. Да, я больше как бы вот люблю живые вот эти стрижки. Руками, так как мы с вами все разбили феном, просто причесываете, чтобы было все красиво. И спрашиваете, даете зеркало клиентке. Сейчас я тут волосы положу. Если на лицо у нас с вами падает, вы можете немножко сбрызнуть от лица, дать высохнуть. Да, и
Я вообще не брызгала, потому что Татьяна мне сказала, что она не любит. Видели, когда я там начала говорить про укладочные средства, голова как ходила, как у болванчика. Нет, нет, нет. Поэтому все у нас вот так вот естественно будет. Сейчас мы даем зеркало, она сама повертится у нас. Ну и заодно вы посмотрите, какой результат у нас получился. Вот вам поворачиваю аккуратненько. Вот у нас с вами называется пикси-боб. Вау! Как вы видите, объемный достаточно затылок. Видите, шейка открылась. Шейка, посмотрите, как у балерины. Видите? Отлично все. Нигде нет ни складок, ничего. Татьяна не ожидала, что у нее такое. Потому что пришла, как видели, с длинными волосами. Нет, я вообще, как бы, оказывается, еще очень даже ничего. О, вот слышали? Вот так вот у вас должна каждая клиентка отвечать, а я еще ничего. Ну, на самом деле, слушайте, были красивые волосы, да, мне было жалко, конечно, но, собственно, ну чем это кончалось? Это хвостик, это там... Правильно. А потом, ну, я вот реально понимаю, что я, ну, лет 5 точно не бросила. Ну вот, Если не то, больше. чего мы с вами и Да. собирались добиться, это омолодить, насколько это возможно. И, как я вам уже говорила, вот сами можете обратить внимание, что челка, давайте я вам разверну, челка – это прекрасный инструмент для омоложения лица. Кстати, я поэтому ношу челку. И мы получаемся девчонки без возраста. Все, спасибо вам, Татьяна. А я тогда перехожу И вам уже спасибо. к вопросам. Господи, уже говорю столько много. Пишешь, что молодели на 20. На 20? О, правильно, девчонки. Ну, я Так, ну понимаю, теперь что- давайте мне свои вопросы пишите. Я готова. Нет, по сути, все зачитал. А, все зачитывались? Прекрасно. Ой, вы умнички у меня. Сейчас я вас разверну, а то я только на вас смотрю сейчас. А теперь вы меня видите. Ну все, я очень рада, что вы ко мне пришли. Спасибо вам большое. Значит, если мы все будем здоровы, потому что, вы же понимаете, у нас погода такая, все мы начинаем болеть. Мы с вами тогда встречаемся 8 числа. И дальше, не забудьте про GET-курс. Там я начала с каре, потому что это самые сложные стрижки. То есть каре, вот градуированная, да, получается. Вот я вам форму показала. Никто не умеет правильно стоять. Там я все вам подробно объясняю, поэтому вы просто переходите на GET-курс, выбирайте стрижку, вам все понравится. И вам спасибо, мои коллеги, что вы меня поддержали и пришли. Я вас всех очень люблю. Так что пишите, задавайте вопросы. 8 с вами встречаемся. Все, пока-пока. Так, ну, слушайте, я сразу могу... А, вы уже закончили, да? Угу. Так. Я сразу могу сказать,